Я еще люблю Пасифик. Мне нравится Тихий океан, поэтому мне нравится Япония, Камчатка и здесь. И мне не нравится Атлантика, потому что там как-то все время жарко, какие-то ураганы, хуриканы. А вот в Пасифике, вот в этом, есть какая-то энергия, кислорода очень много. И здесь всегда высокое давление, голова никогда не болит. Здесь много кислорода и высокое давление. И я вот это вот прям энергетика, энергетика. Вот каждый вечер, вот вы сегодня уедете, я там сяду и просто пью что-нибудь, выпиваю алкогольное или безалкогольное, и ты смотришь вот в это просто энергия, ты питаешься.